Ну, я стараюсь не видеть тех, кто меня не любит. Никогда не хожу в гости к тем, кто меня не любит. Не хожу даже к тем, у кого могут случайно оказаться те, кто меня не любит. Не интересуюсь, что говорят про меня те, кто меня не любит. Не хочу знать, за что, почему, из-за чего меня не любят, до какой степени меня не любят те, кто меня не любит. Забываю о них, будто их нет и никогда не было, и никогда не будет на свете. А было время, когда я обожал посмотреть в глаза тем, кто меня не любит. А было время, когда мне доставляло удовольствие появиться там, где можно встретить тех, кто меня не любит. А было время, когда меня интересовало, насколько, до какой степени меня не любят те, кто меня не любит. А было время, когда я страстно хотел, чтобы те, кто меня не любят, еще больше, еще сильнее, еще ярче меня не любили. Но прошло это время. Теперь стараюсь не знать, не слышать, не помнить о тех, кто меня не любит. Теперь я не люблю, когда меня не любят. Вот тогда, вот теперь.